наделен злом и добром. Очень непросто в нем быть королем. И в этом мире бывает порой не разобраться, кто шут, кто король. Быть королем, жить под замком. Утром война, а днем светский прием. Сильные мира вдали от земли не понимают, что мы короли. Короли ночной Вероны, нам неписанные законы. Мы шальной удачи дети, мы живем легко на свете. В нашей жизни то и дело, душу побеждает тело. Рождены мы для любви, а в ней мы просто короли. Счастье не вечно, слава слепа, а королей выбирает толпа.